Более многочисленные биологические виды, питающие поверхность в слоях моря. Шпрот, хамса, скумбрия, пиламида, ставлида, лужарь. Черное море самое, самое, обладает, отличается самой наиболее низкой рыбопродуктивностью среди всех промысловых морей. <ауз schaut> Показатель <опрос> cleaning... продуктивности Черного моря около 3 грамм на квадратный метр. 70 в 70-е и 90-е, годы в период Советского Союза более половины добытой рыбы была представлена значительно более ценными видами. Пеломида, скумбрия, луфай, крупная ставрида, камбала, калкан, кефаль, барабуля. Затем в связи с произошедшим изменением в составе э, сообщества, рыбного сообщества Черного моря в уловах возросла более мелких экологических рыб. Наиболее активный промысел в, э, в Черном море ведет Турция, э, которая добывает порядка более, более 400 тысяч тонн. Украина до аннексии Крыма занимала второе место. Мы, добывали там порядка, 40-50 тысяч тонн. Хотя было бы, было, бы, было бы времена СССР, достигал в Черном море 750-900 тысяч тонн. Основными объектами промысла по Черному, в Черном море хамсайч -болбост. И сейчас, вот, вот, в последние годы, основные, основные объекты промысла тоже хамса и шпрот. Однако, их соотношение изменилось в пользу, в пользу шпрота, потому что из-за невозможности вести промысла, хамсы на выходе, на выходе из Черного моря. Те, кто, кто промышленники, знают, что хамса при выходе из Черного моря сразу разворачивается в сторону Анапы и уходит туда, под российский берег. Куда нашим рыбакам, с учетом аннексии прима, доступа на ней не в украинской части Черного моря промышленные запасы водных, водных биоресурсов э, и сейчас, в принципе, относительно высоки. Суммарный общезапустимый улов э, на 2017 год определен в размере более 140 тысяч тонн, из которых 70 тысяч тонн приходится наш спрос. Однако, фактически уловы небольшие. По мнению на ученых Одесского центра Юбнеро, э, причина слабого освоения запаса шпорта, э, то в последние годы шпорта образуют совершенно слабые промышленное скопления. Кроме того, сам промысел спроса не рентабельный. Поэтому вылов его достаточно невысоким и не будет, я думаю, что не остаться невысоким. Теперь, если можно, да, так краткие краткий экскурс по морям, теперь бы хотелось все-таки перейти к тем проблемам, которые мы долго и собирали, собирали от рыбопромышленников Азовского моря, часть Азовского моря, попытались объединить, систематизировать, я постараюсь их озвучить. Ну, сейчас еще минуту, просто, чтобы э, информационно. На сегодняшний день в Черном море работает 11 судов, это поднадзорное классификационное общество, в Азовском море 72. Э, в Черном море работает, 540, в Зариске, работает 548 судов, которые не поднадзорное классификационное общество, из них там только 363, с техосмотром 428 в Азовском море. Всего зарегистрировано 2063, то есть еще где-то в районе тысячи тоже, похоже, работают, но, но, но. но, стоят. да, как-то вот так. Можно следующий Ну, вот это так, короче, это, это, основные суда, которые работают на Золотой это на Азов черноморском бассейне. Это исчез 225 это малые, малые рыболовные сети, сети рефрижераторные. Это, э, он занимает процентом 80 всего флота, э, который работает на Азов, -Чер, черноморском бассейне. Вот это. А какой возраст судов? Э -э всем судам Наверное, последнее, последнее, судно, которое есть на Азовском море, из вот этого класса исчез ФРС, было выпущено в 93 году. То есть все суда подходят так называемому критическому своему возрасту. Это вот существует вот такие вот это чуть больше судна, чем исчез это РС-300. И можно следующий слайд. И вот такие вот сейчас рыбаки наши переделали бывшие приемы транспортные эти синера, водоставили промысловое оборудование, и работают. Это тот маловерный флот, который работает на нынешнем условиях, на нынешнем условии, что то, что говорит, это катер стрела переделанный, если можно дальше следующий слайд. Это так называемое новое поколение, это тунцы, которые сейчас делают максимально на Азовском море, там, наверное, 5 или 6 предприятий делают. И самые доподобные крюки, кто знакомы, это те, кто это, так называемый прибрежный лов на подъемных заводах, на основных неводах. Ну теперь, если можно, переходим к проблемам в комплекса. комплексе. Ответить на вопрос, что у нас происходит в рыбнородности, человек постоянно лихорадит, э, для того, чтобы определить эти самые болевые точки, ну, наверное, вряд ли мы на, этом, на, на этой конференции получим. Особенно, если учесть, жалко, что Андрей Михайлович тут, но, наверное, из песни слов уже не выйдет. Особенно учесть, что более половины всех руководителей госрыбодельства и сотрудников центрального аппарата госрыбодельства в современной истории Украины основу своих представлений о рыбном хозяйстве имеют только или из телевизора, или из любительской рыбалки. Никакого отношения ни к промышленному рыболовству, ни к культуре они не имеют. Плюс внешние по отношению к отрасли источники долгое время преподносили всем о том, что рыбную промышленность как наиболее коррумпированный сектор в экономике Украины. Где все, где все работающие члены какой-то рыбной магии, повязаны между собой правовым пороги, в общественном сознании сложилось устойчивость и вот, нынешнего, нынешнего промышленника. Для того, чтобы попытаться сформулировать перечень вот этих проблем рыбного просила и дать предложение по выходу из нее, необходимо, но полное метрию все-таки должна быть какая-то стратегическая цель, которая, которую э, должно преследовать агентство рыбного хозяйства. Сегодня вот, в рамках всех докладов первых, звучало о том, что во всех докладах о том, что все первично рыбокран. Совершенно, совершенно, неправильно. Даже в каком-то из докладов прозвучало о том, что до Азовского море благодаря рыбохране было выложено в этом году 40 тысяч рыбокранных и Первично это говорит закон про рыбное хозяйство, и это правильно, первично это обеспечение продовольственной безопасности нашего государства. И только потом все функции, составляющие вот это рыбохраны и, и все остальное. Если отрасль ориентирована на обеспечение этой продовольственной безопасности, то значит государство должно создавать предпосылки для максимально возможного удешевления рыбопродукции. Снижение стоимости ну, должны, способствовать достаточно распространенным в некоторых странах форм государственного производства. Налоговые льготы, льготные кредиты, субсидирование. Ну и сейчас конкретно по конкретным проблемам, которые мы выделили наиболее актуальны для морского, для морского промысла, но я думаю, что э, они также и для внутреннего, внутреннего рыболовства, они совершенно идентичны. Первая ⁇ это конечность противоречивых законодательно законодательного обеспечения функционирования нашей родной системы. Есть, к сожалению, я к этому тоже приложил руку. Ну, Несвоевременность и часто запоздала реакция внутри на изменение условий рыболовства. Это, принять, это принятие режимов, это э, э, принятие лимитов, изменение лимитов, э, когда у нас была система дополнительных квот во время выдачи дополнительных квот. Рыбаки хотят иметь более понятный и быстрый процесс. Отсутствие государственной программы целевой поддержки рыбного хозяйства в структуре аэропромышленного комплекса страны. Если вы знаете о том, что то, что вы сегодня сказали, что может мы может появиться закон, в котором мы рыбаки попадем под льготы по страховать по страхованию. Но это может быть. На сегодняшний день ни в одном нормативном акте, ни на ПК нет ни, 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 ни одной домашней поддержки для рыбного хозяйства. Отсутствие рыночных институтов, таких как рыбная биржа, рынок столичных вод, кредитование под залог водных ресурсов. Отсутствие инструментов регулирования, регулирования, регулирования рыночного равновесия на внутреннем рынке. Это так называемые минимальные цены, установление каких-то минимальных цен на это сырье, страховые фонды. Низкий уровень капитализации нашего отрасли хронический дефицит оборотных средств у всех. А, средств, отсутствует средства для обновления физически изношенных, морально устаревших, высокозатратных и низкотехнологичных производных фондов, прежде всего флот и наших, наших береговых предприятий. Полное, полное, отсутствие в отрасли специализированных лизинговых консалтинговых компаний, а, отсутствие, не, не развиты никакие ни банковские, ни страховые услуги под нужды, под нужды Невозможность использовать квоты, хотя мы ввели пятилетний пяти, пяти, пяти период, использовать не эти квоты как заложенный инструмент для получения кредита. Хотя э, первоначальная первоначально идея длинных квот была э, как раз в этом, о том, что квоты должны стать э, нематериальным активом. Э, невозможность проводить операции с этими квотами на вторичном рынке, в целях их накопления там, или перераспределения с учетом изменения технических, технологических параметров в отрасли. Э, поясню это вот. Э, если все, в мировой практике существует такое, то есть если я сегодня, например, ловлю шпрота, но мне не нужна хамса, или я сегодня ловлю бычка, мне не нужен как газ, я могу с каким-то предприятием меняться. Это дает более активное, более полное и активное освоение этого, этого ресурса. Отсутствие а эффективной модели взаимодействия государственного управленческого блока с рыбаками в такой ситуации, как сейчас, любое решение, которое вместо, любой, любой решение, вместо его практической реализации становится объектом масштабной критики, чего мы постоянно, постоянно, в этом убеждаемся. Непредсказуемое количество проверяющих служб и несогласованность действий между ними. Так что вкратце пишу, рыбоохрана, пограничные войска, СБУ, МВД, инспекция по безопасности мореплавания, капитания порта, экологическая инспекция, наверное, дверь на, на каждом водоеме, на каждом водоеме госпродпроцесс службы в виде ветеринарной инспекции. Ну, вот. мы пробовали проводить на одном из, на море, на одном из предприятий, зафиксировать в течение месяца количество проверяющих служб, мы вышли их на 14. Вот. Информационная закрытость нашего рыбохозяйственного бизнеса, что ведет просто росту издержек по поясу и инвестиционных торговых партнеров. Одной из отличительных особенностей нашего правительства руководства на Атобо черноморском бассейне является раздробленность рыбохозяйственного бизнеса между мелкими и неэффективными инвестиционно непривлекательными предприятиями. Большая часть, процентов 80 среднестатистических отечественных предприятий, имеет в собственности 1-2 маломерных катера, 5 малоквалифицированных специалистов и весьма туманные экономические перспективы на будущее. С такой производственной базой надеяться на увеличение роста инвестиций в наш рыбохозяйственный комплекс, наверное, не, что не стоит избыточный и физически морально устаревший промысловый флот, ориентированный прежде всего на, вылов традиционно массовых видов. Наличие существенного дисбаланса между объемом допустимого вылова и производственными мощностями для их изъятия. Превышение промысловых мощностей над общее разрешенным изъятием по некоторым видам водных ресурсов, например, по бычку Азовского, в три раза. В принципе, это является одной из причин нерационального изъятия, в том числе и браконьерского лова. Поскольку рассчитывать на обеспечение какого-то внешнего контроля над промыслом при существующих реалиях наивно, у контролеров наших так называемой рыбоохраны, нет, нет никакой больше альтернативы. Предлагаемые или там, вымогаемые, вымогаемые взятки многократно превышают уровень содержания наших, вот этих, наших, наших контролеров. Поэтому следует формировать систему каких-то внутренних, внутренних ограничений неученного вылова. Это может означать только одно. Передачу водных э, ресурсов в долго, долгосрочное пользование хозяйствующим, хозяйствующим субъектам. Э, ключевым условием такой передачи должны быть э, соответствие промышленных мощностей и запаса и и ресурсов. При этом, э, думаю, что государство должно создать какие-то обременения, э, которые защищают исключительно государственный, государственный интерес, например, препятствующий подрыву, подрыву ресурсов. Такие применения, в такие применения можно включить там ограничение порогов добывающих мощностей, минимальные требования по количеству рабочих мест по орудиям ГОВА, ну, все это, все это можно прорабатывать. При таком подходе, государство, я думаю, что сможет привлечь инвестиции в этом в рыболовный бизнес с одной стороны и резко сократить затраты на содержание многочисленных абсолютно неэффективных контролирующих и проверяющих органов с другой стороны. Предпосылки для перелова, думаю, что исчезнут, потому что с устранением дефицита ресурса для промышленников конкурентное отношение именно за получение права на водных ресурсов определяют, по сути, вот эти основные тенденции и противоречия современного нашего рыбного бизнеса. Одной, одной из проблем является низкий уровень, уровень покупательной способности на качественную продукцию на внутреннем рынке. Низкая официальная заработная плата. В 2016 году, по данным статистики, средняя заработная плата в отрасли была 1870 Последние годы мы, хотя мы сейчас четко говорим о том, что у нас растет вылов, растет производство, но на самом деле рост объемов производства растет только за счет нерентабельной неразделной мороженой продукции, поставляемой на рынок. Масса предприятий сворачивается от дальнейшей группы, глубокой переработки. Проблемы подготовки кадров. Системы профессиональной подготовки специалистов в области добычи, аквакультуры, науки не отвечают, в принципе, современным потребностям нашей, нашей рыбохозяйственной области. Четко видно несоответствие количества студентов, которые учатся, и реальным способом на, на них в отрасли. Глобальной проблемой для Азовского Черного моря является усиление там мероприятий, создание так называемых нынешних природно заповедных фондов. Особенно это для малого, для малого бизнеса которая занята прибрежным рыболовством. Снижение объемов и эффективности искусственного воспроизношения водных ресурсов. Ну, в принципе, вот это, их много. Все эти вышеперечисленные выше предложения можно свести там, к одной фразе. Надо что-то делать, чтобы навести порядок в этой благоприятной в в хозяйстве в Украины. Однако, для того, чтобы это сделать, не подать самой малости, как говорят. Золотую рыбу, чтобы она быстро исполнила это желание. Потому что сами, ну, похоже, это... Не знаю, что нам нужно для того, чтобы это сделать. Могу продолжать? или? Да, да, да. Обозначив эти проблемы, мы, в принципе, предлагаем ряд основных задач, которые мы хотим передать после Мы готовы как ассоциаторы оформлено предприятия Украины, мы готовы сами разработать эти нормативные документы и выдать агентству, выдать агентству их на обсуждение. Первое. это разработать механизм свободного обращения квот на вторичном рынке. Квота должна свободно передаваться от предприятия владельца к любому другому рыбодающему предприятию. Тогда квота приобретет характеристику нематериального актива и залога финансовых инструментов. Э -э Субсидировать процентные ставки по кредитам, которые предприятия, предприятия привлекают на углубление переработки ресурсов или строительства модернизации промышленного квота. В структуре АПК такие, такие, такая субсидия существует. Ничего сложного будет не надо, просто нужно туда включиться. Добиться необходимой государственной поддержки в области развития рыболовских флотов с помощью финансового лизинга распространить на все рыбохозяйственные предприятия все льготы, которыми пользуются все госпроизводители. Согласно закону про рыбное хозяйство, все предприятия, занимающиеся ловом, производством, переработкой рыбы, относятся к такому, как все производителя. Законодательно попробовать создать инструменты какого-то рыночного регулирования. Именно, может быть, это, это рыбная биржа, сведение вот этой какой-то минимальной цены на, цены на сырье. В качестве обязательных мер регулирования уже в следующем, уже в следующем режиме попробовать внести показатели баланса французских машин с объемом, объемом запасов. Финансировать в полном объеме отраслевую науку. Но и спрашивая с нее точный прогноз, возможно, было информацию, там, всю, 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 которую надо. Но финансировать за счет бюджета. Защитить внутренний рынок от избыточного рыбного импорта при наличии национальной рынной продукции. Я конкретно говорю, это, это турецкая форель, которая мешает нашей, нашей форели. Это э, был в том году период, когда с Казахстана сюда ехал лещ, плотва, которая максимально уронил весь, весь рынок, лишая плотвы по, по всему Казахстану. А существует законодательное ограничение числа посредников, участвующих в продвижении рынной продукции от изготовителей до конечного потребителя установить систему госзаказа, систему госзаказа на пищевую продукцию преимущественно для нужд спецпотребителей Такая практика существует во многих странах Европы о том, что для, для участия в тендере, например, на пенитенциарную службу, на армию, на милицию могут участвовать только те, кто имеет эту только те, кто имеет промышленный ход. Ни один посредник там не участвует. Чего, э, если посмотреть сайт Прозора 2016 года, ни одно рыбопромышленное предприятие не участвовало в тендерах. Не, не э, привлечь доноров, о сейчас говорится, о том, что они существуют, э, за счет льготного кредитования построить на каждом бассейне на Амурском Черном море э, предприятие по проработке рыбы в кормовую муку. Это позволит максимально увеличить было неосвоемого ресурса к Получать получается муку украинского пророждения в, в, в рамках импортозамещения. В связи с ростом топлива, с ростом топлива. Топливо сейчас все те, кто работает, кто не знает, о том, что занимает 50% себестоимости промысла. Предусмотреть возможность частичной компенсации топлива в рыбослом, рыбослом, рыбослом предприятии. Одним из вариантов все знают о том, что при вводе топлива на территории Украины в 136 долларов платится это акциз, который идет на. Ни один из судов не участвует везде по этому дорожному покрытию. И такая практика существует, существует в Испании, о том, что акциз компенсируется по промысловому предприятию. Второй вариант, который совершенно логичный и возможен, что по, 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 по такому пути пошла Российская Федерация, о том, что рыбакам, промышленникам законодательно разрешили заправляться в специализированных торговых, порт, торговых порта, там, где топливо э, продается без НДС. Наладить взаимодействие между госрыбоделством и территориальным органом саморегулирующим организациями рыбаков. Передать часть полномочий по распределению до лоба охране водных ресурсов этим организациям. Ну вот, в принципе, те вещи, которые, которые мы дадим госрыбоделству, передадим госрыбоделству и поможем их воплотить, если этом, поможем оплатить. Мы, я там, если, там был еще вопрос по науке, но если есть время, могу Да. Ну а начнем. У Меня, ну, да. я думаю, что я очень могу много содержать. Андрей Валерьевич, спасибо. Да. Я прошу организаторов этот доклад, как и многие другие, интересно, повесить. конечно, он Вот от Украины в НАТО, 150 тонн. Промысловая возможность 2,5 тысячи тонн. Давайте будем говорить о том, где сейчас говорят своими именами. Переводчик, я там переводчик, давно уже называют Индустриальный промысел, коммерческий. У нас есть индустрии, у нас есть которые мы показываем на выводе. Это не индустриальный промысел. Это коммерческий промысел, они продают рыбу. От а этого зависит налогообложение, Понимание, отношения к людям, они выполняют гражданство, они выполняют культуру. Их нужно уважать, они в соответствии по законам ставят. Думаю, что эти все законодательные нормы стоит указать как символы для развития области. Слово а, развития много раз пытался вставить, понимаю, что очень лично Не его. А нам очень важно не просто цитировать недолугое законодательство, все об этом говорят, а думать, как его изменить. Я предложил в законодательство, включавшем на панели, включить такой термин как квалификации. Это переведение всех законов к одному форму, к одному городу. Я нарисовал, что я сколько я познаю из этого закона, хребет, который и прочие поддокуменации, плавники. Думаю, что что-то для интереса могу его вместе с вашим членом отдельно. Что у меня еще Наверное, скажу, что не задержу внимания. Золотая рыбка, которую вы сказали, является, я уже профессионализм и правда. Я прошу эти два слова заменить мы будем делать это дальше. Когда на эти органы вы будете когда будут их слушаться, я руководил так э, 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 по экономике, в не сделали приемные саморегулирующие организации, мы писали 3-4 протокола. Никакого ответа не говорят. Нет, Рада не все это неправда. Вот журналисты это вы прекрасно знаете, что громадская рада, которая существует при Одессе, состоит из на 90% из общественных организаций, которые никакого отношения к Крыму не имеют. Ну, искусственно, не искусственно. Плюс, еще раз скажу еще чиновники гострыбодентства, я хочу сказать о том, что, э, э, ну, во-первых, я хочу призвать всех рыбаков объединяться в какие-то организации и помогать, в таком, и помогать, потому что само гостребоденство, законопроект, особенно законопроекты, которые связаны э, вот, с субсидиями, их нужно ходить и лоббировать. Их нужно ходить в АПК добивать, их нужно ходить в Минфин чего агентство делать не будет. Вот просто не будет, потому что у них нет ни сил, и, и К сожалению, скажу, наверное, баналь, банальную вещь, она может кому-то не понравиться, потому что на сегодняшний день структура агентства, которая создана, она в профильных управлениях, которые способны делать, их осталось еще, их, их, там мало людей, их мало, зато у нас агентство увеличилось за счет сектора информационных услуг и всего прочего. То есть вот, э, если когда-то агентство было, кто помнит, 76 человек, потом было 80 человек, а сейчас оно 135. И при этом оно функции не выполняет. Как тогда не выполняло, так и сейчас не выполняет. Поэтому, э, только сами, сами рыбаки, наверное, да, наверное, смогут могут ходить, пробовать, объединяться, лоббировать и что-то что добиваться. Извините, коротко, замечательно. Есть есть прогнозы, примитивность, нет? потому что это всегда, мы как всегда, все знают, потому что основной критическая точка всегда всегда говорят, что вот потребление лет украина ест там 7, 7 килограмм, а должна есть 20. Есть масса факторов. Во-первых, не совсем правильно брать это за основной показатель. Так что на Германии есть 6 килограмм, зависит от сосиски со своими рульками, ничего, ничего с ними с немцами не происходит. Второе, второе о том, что с учетом того, вот все вы видите, кто-нибудь из вас раз видел дефицит рыбы в магазине, на рынке, в течение года. Никогда. Всегда есть. Всегда есть рыба. Вот. Поэтому по скромным подсчетам Госрыбоденства, мы с учетом продукции аквакультуры, мы совершенно спокойно ловим тысяч, наверное, 250 вот, тонн на Украине. Вместо тех вот, 70, 70 официально. Поэтому по показателю потребления рыбы совершенно все у нас нормально. У нас есть проблема с учетами способности? Да, ну, есть покупательные способности, то есть есть на каждого покупателя есть своя рыба. И в принципе, совершенно в любом магазине можно найти рыбу любой, как любой ценовой категории. Я спасибо большое, Андрей Валерьевич, за все предложения, которые вами озвучены. Я очень рада видеть среди них те предложения, которые мы озвучивали. На, на протяжении, года пытались, э, и я рада, что все-таки минимальные цены, против которых вы мне говорили, что нет, нет, вот все поотменяли минимальные цены, и мы все равно к этому Я могу свои мнения. Да, спасибо вам большое за это. Что касается э, передачи, я хотела просто одну ремарку. Так как, э, ну вы знаете, работает э, ФАО. Э, в части ревью рыбного хозяйства. Была там рекомендация о том, чтобы индивидуал фикс сделать индивидуал трансфербл-бота. Это, я надеюсь, в последнем варианте отчета никто не убрал. Я думаю, что в том числе и ФАУ будет рекомендовать для того, чтобы рынок более мог отвечать. Тем получается, в общем, проблема у нас в чем? В том, что физические лица предприниматели они могут болеете, могут и не хотеть заниматься рыбным бизнесом, но передать его даже своим детям или еще кому-либо свою субботу не могут. А, что касается передачи как раз вот, я хотела сказать, что все-таки попросите вашу ассоциацию в том числе а, обратиться в агентство с тем, чтобы добить договор о закреплении не просто, а правилово, потому что у нас на сегодняшний день, как в вашей было видно презентации, а квотируется только один вид, где-то один, где-то два. Все-таки закрепление квоты э, не совсем точно с точки зрения правового Правильно? Если давали закрепляться, например, квоты на какой-то отдельный вид биоресурса, то в этом же договоре не написано, что в этом годом объекте вы можете ловить еще что-то. То, скорее всего, надо усовершенствовать и на правового все-таки ввести в законодательное поле понятие рыболовные права и все-таки правового именно закреплять за подростковачом, а не конкретную. Просто на сегодняшний день, если в одном объекте квотируется один вид, не факт, что наука нам не даст на этот вид прогноз следующего. У нас же это как бы тоже может быть. Флексило. Вот. Поэтому я бы хотела с этой точки зрения попросить и всех присутствующих пользователей, в том числе, наверное, тоже объединяться и что-то делать для того, чтобы у них была какая-то стабильность, для того, чтобы они могли в случае желания продать свое предприятие, могли свободно выставить на продажу или продать по гражданскому праву на сегодняшний день под законными актами это Дело не решится. В связи с тем, что в законе четко написано, на основании чего закрепляется код. Поэтому а, даже внесением изменений в, в 992-ю э, это ну, как, не будет э, правильным с точки зрения стабильности и правильности э, законодательных код. Ну, спасибо. Я извиняюсь, можно раз в другую суть сказанного а договора между предпочтением и государством о предоставлении прав не решит этот экстренный Потому что мы как по не Нет, Наверное, это отдельный договор специалистов, но отдельный Договор, который э, работу, и учтет, э, и все права, кроме вот, много чего, наследственность, права, а, имущество, все можно в этом договоре перечислить и сделать его прозрачным. Тогда... Давайте Я бы хотела, вот если вы не слушаете, да, как гражданщиков, мне очень хочется разбить одну вещь, которая, на мой взгляд, очень опасна. Вы все это лично говорят о том, что там, объем фактического голова в вот, промышленном уровне... Голова...